Начали очень сильно отекать глаза, чесаться, непонятный зуд возник, очень сильно заложен нос, даже течет что-то из носа, но это не сопли, не простуда. Очень похоже на симптом аллергического ринита при сенсибилизации к пыльце березе. Это может быть и не аллергический ринит. Я считаю, что стоит начать с исключения другой патологии, потому что, как правило, всегда что-то находится, не связанное с аллергией. Требуется консультация лор-врача для исключения других патологий носа, осмотр офтальмолога для исключения патологии глаз. Как правило, мы начинаем диагностику с самых стандартных анализов. Это клинический анализ крови с СОЭ, биохимический анализ крови, общий анализ мочи. Если определенные показатели в клиническом анализе крови, например, эозинофилы в абсолютном их количестве повышены, тогда мы можем подозревать наличие аллергических заболеваний у пациента. Если офтальмолог не видит своей патологии, обратиться к аллергологу. Если есть какая-то взаимосвязь, прямая либо косвенная, с контактами с причинно-значимыми аллергенами. То же самое и с носом, и лор-врачами. Серологические анализы по крови могут проводиться круглогодично, хоть когда в любое время. Но неважно, обострение это или ремиссия. Большое место занимает в лечении режим. Что подразумевается под словом режим? Это быт. То, как вы ведете свой быт. Гипоаллергенный быт называется. Для начала нужно начать с режима. Правильный режим и образ жизни, возможно, этого будет достаточно для того, чтобы купировать все симптомы, которые у вас есть. Но если режим не помогает, то подключаются уже лекарственные препараты. Но если терапия не помогает в момент цветения, имеет смысл обратиться заново для пересмотра тактики лечения. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Меня интересует такой вопрос. Начались проблемы, начали очень сильно отекать глаза, чесаться, непонятный зуд возник, очень сильно заложен нос, даже течет что-то из носа, но это не сопли, не простуда. Вот хотела бы узнать, что это такое и как с этим быть. Понятно. Скажите, пожалуйста, данные симптомы происходят круглый год или в определенное время года? Нет, не круглый год, в основном это май. Понятно. В мае, как правило, в нашем регионе, в городе Санкт-Петербург и в Ленинградской области цветет береза. То, что вы описываете, очень похоже на симптом аллергического ринита при сенсибилизации к пыльце березе. Я так полагаю, что вам показано обследование, специфические иммуноглобулины И к пыльце березе. Если это аллергия вот на березу, как мне узнать, что это она, какие обследования пройти? Для начала все-таки следует провести дифференциальный диагноз, поскольку это может быть и не аллергический ринит. Требуется консультация лор-врача для исключения других патологий носа, осмотр офтальмолога для исключения патологии глаз. Но если коллеги решают, что это все-таки симптомы, не связанные с их патологией, то подключается аллерголог. Как правило, мы начинаем диагностику с самых стандартных анализов. Это клинический анализ крови с СОЭ, биохимический анализ крови, общий анализ мочи. Если определенные показатели в клиническом анализе крови, например, эозинофилы в абсолютном их количестве повышены, тогда мы можем подозревать наличие аллергических заболеваний у пациента. Но нужно понимать, что эозинофилы в крови поднимаются не всегда при аллергических заболеваниях, а также могут свидетельствовать о других патологиях, например, о паразитарной инфекции. Поэтому мы подключаем второй уровень диагностики аллергических заболеваний. Это иммунологическое обследование. Исследование называется «Специфические иммуноглобулины И к тем или иным аллергенам». Также можно сдать общий иммуноглобулин И, но согласно последним исследованиям, общий иммуноглобулин И не коррелирует с наличием аллергических заболеваний у пациента. Обязательно проходить такой круг врачей, чтобы выяснить, что это все-таки аллергия. Может, мне стоит сразу сдать эти анализы и прийти к вам на прием уже с результатами? Я считаю, что стоит начать с исключения другой патологии, потому что, как правило, всегда что-то находится, не связанное с аллергией. Может, мне все-таки надо сдать сначала анализ на аллергии, если там появится, что у меня нет аллергии, тогда уже потом идти к другим специалистам? Нужно понимать, что диагностика аллергических заболеваний в данный момент является дорогостоящей услугой. А какой смысл ходить по врачам, офтальмолог, терапевт, если я могу напрямую сдать сразу анализ на аллергены и понять, есть у меня аллергия или нету? Смысл в том, что для того, чтобы прийти к диагнозу аллергия, нужно сначала возможную другую патологию. Например, при аллергическом рините симптомы могут маскироваться
если это изолированные симптомы глаз, зуд глаз, слезотечение, и условно больше ничего другого нету, то все-таки больше, наверное, имеет смысл посетить офтальмолога для начала. А потом, уже если офтальмолог не видит своей патологии, обратиться к аллергологу, если есть какая-то взаимосвязь, прямая либо косвенная, с контактами с причинно-значимыми аллергенами. То же самое и с носом, и лор-врачами. Хорошо, а вот есть ли смысл вообще сдавать анализы, проходить обследование в момент, когда симптомов нету? Или это все равно будет обнаружено? Смотря о каких анализах идет речь. Серологические анализы по крови могут проводиться круглогодично, хоть когда в любое время. Но неважно, обострение это или ремиссия. Однако есть второй уровень диагностики при аллергических заболеваниях – это кожные пробы методом прик-теста. Здесь есть одно «но» – они никогда не выполняются в обострении заболевания. Для полного и правильного диагноза необходимо выполнить исследование серологическое по крови, а также кожные тесты. Но сейчас кожные тесты в России не проводятся по логистическим обстоятельствам. Хорошо, допустим, вот я прошла все обследования и все-таки выявилось, что у меня есть аллергия. Как действовать дальше? Какое-то лечение назначается, какой-то определенный режим? Может, чего-то стоит избегать? Да. Если все-таки диагноз подтверждается, и это действительно аллергия на пыльцу, тактика врача здесь очень проста. То есть для начала мы назначаем, в зависимости от тяжести течения заболевания, мы назначаем терапию согласно ступеням. Есть определенные ступени лечения аллергического ринита, их всего 5. Если, например, пациент первично приходит уже условно в средней тяжелой степени тяжести, имеет смысл начать со 2-3 ступени. Если пациент приходит и он жалуется на какие-то легкие симптомы, недомогания, но это все равно ухудшает качество его жизни, имеет смысл, наверное, начать с 1-й ступени терапии, чтобы открыть окно терапевтических возможностей. Потому что иногда бывает, некоторые пациенты не идут на тех или иных препаратах, но некоторым это подходит. Ну, то есть это индивидуальный подбор? Да, здесь идет. Обязательно нужно учитывать индивидуальный подход, а также очень большое место занимает в лечении режим. Что подразумевается под словом режим? Это быт. То, как вы ведете свой быт. Гипоаллергенный быт называется. Вот подскажите, то есть мне сначала надо будет поменять образ жизни, исключить вот так называемые аллергены, и потом назначать какую-то терапию таблетками, или все-таки сразу нужны таблетки? Для начала нужно начать с режима. Правильный режим и образ жизни, возможно, этого будет достаточно для того, чтобы купировать все симптомы, которые у вас есть. Но если режим не помогает, то подключаются уже лекарственные препараты вместе вкупе с гипоаллергенным бытом. То есть он на каждой ступени терапии присутствует гипоаллергенный быт. Без него жить нельзя. Это я поняла, хорошо. А вот, допустим, у меня поставлен диагноз, у меня есть какая-то аллергия. Как часто мне надо посещать вас, аллерголога, и насколько это нужно? Или я вот выпью таблетки, все прошло, и больше не нужно этим заниматься? Если мы говорим о сезонной аллергии, например, к пыльце березы, луговым травам, сорным травам, достаточно простого контрольного осмотра у врача-аллерголога. Если назначенная терапия имеет свой эффект, обычный контрольный осмотр перед началом цветения в следующем году. Хорошо, я поняла. Значит, я к вам пришла в этом году, то есть если у меня все хорошо год целый, то, получается, перед началом цветения я должна прийти к вам на осмотр и провериться, показаться, да? Все верно. Но если терапия не помогает в момент цветения, имеет смысл обратиться заново для пересмотра тактики лечения. То есть я понимаю, что если мне становится хуже, и я должна снова не ждать год, а могу в любое время записаться и обратиться к врачу, да? Да, все верно. Если вы понимаете, что очень сомнительный, слабоположительный эффект от назначенной терапии, нужно подойти на контрольный осмотр, и, возможно, имеет смысл повысить уровень терапии, либо что-то убрать, либо что-то добавить. Возможно, стоит заново поговорить об соблюдении гипоаллергенного режима. Спасибо, доктор. Все было очень понятно. Друзья, до новых встреч. До новых встреч.